на часы глядим с Часто наши отношения меня сошли лишние, кто-то ругались, разбегались, она по диван, я на работу. Порой разборы полета доходили даже до драки, но как-то она заявила, что будет любить меня вечно, если я буду любить ее собаку. писали друг другу не строчки, но потом тот моей, тот с ее подачи начинали все снова не не чистого листа, а списанного с наших судей, романа, слово, слова и жизнь оставила в разные позиции сама с Камасутра на наших самых нелепых позах умудрялись подавать друг другу знаки, я был спокоен, я знал, что наступит утро, и она будет любить меня вечно, пока я буду любить ее собаку. счастлива, у меня все в порядке, сплю, во а сне не ворочусь. И она не лезет ко мне со своими догадками, и вопросами. нелепые, и глупые, как будто закончились у нее. Есть подруги, друзья, и ее одиночество. Он you, are, I love you, I'm so happy, so lucky. поклонники, их подвальное творчество, вроде бы все, только, блядь, у нее нет собаки. Получилось, мы увидели спонтанную ответ и сейчас понимаю, что было бы странно, если бы мы с ней нашли друг друга. Если бы мы с ней не нашли друг друга.